Всем салем! Как дела? Еду на стоянку по качкарям, поэтому все трясется. В общем, дело такое. Кресло скрипит на кобальте. Скрипит кресло. О, так меня хорошо видно. В общем, заметил, что скрип иногда связан с регулировкой сиденья по высоте. Вот. Имейте в виду. Иногда, не весь скрип, но все же иногда чуть-чуть двигаешь регулировку по высоте, и скрип пропадает.